В одном городе жили три сестренки. Ля-ля-ля-ля, привет! Ой, какая тяжелая! Розочка, кристаллик, конфеточка. В их городе всегда поют птички и всегда светит солнце ярко. Но есть другой город, где живут злодеи. Злая тигрица пробралась в их замке и стащила блестящую красивую корону. Тигрица бросилась убегать. Вы меня не догоните! Ха! Тигрица, стой, стой, злодейка! Сестренки за ней и попали в страну, где злодеи живут. Но сестренки не сдаются, они съели волшебные конфетки и стали невидимки. Господин Шраму мечтал схватить в королевство. И все злодеи разградывали красивую корону. Но вдруг господину Шраму кто-то затянул его хвост. Сестренки стали ведьмы и пришли вернуть корону. Тигрица разозлилась и бросила на них. Розочка придумала решение. Сработало! Теперь сестренки вернули корону сестре. Ура! Они отправились домой. Конфеточка была рада, что закончилось хорошо. Конец фильма.